Народ, не помнящий своего прошлого, не имеет будущего, потому что, чтобы знать, куда идти, нужно знать, кто ты, что пережил, через что прошел. Сегодня Кыргызской республике 28 лет. За 28 лет произошло многое. У нас уже 5-й по счету президент. Было 2 революции. Мы отпраздновали тысячелетие эпоса Манас и 3000-летие города Ош. Но как же мы ко всему этому пришли? Почему мы называемся Кыргызской республикой? Что происходило ранее? На все эти вопросы должен ответить предмет «История». В каждой школе есть этот предмет, но не в каждой школе он интересный. События прошлого намного интереснее того, как их преподают. История кыргызского народа насчитывает более 2200 лет. Откуда эта цифра? Сейчас мы попробуем ответить на этот вопрос. 209 год до нашей эры на сцену вышел великий хунский полководец Моде Шанью. Слава о его завоеваниях сохранилась в китайских летописях Ши Цзи, написанных Сыма Цянем. Это тот самый хан, который в учебниках по истории Кыргызстана известен по свистящим стрелам, убийству своего скакуна, жены и отца. Он завоевывал племена за племенами. К 201 году до нашей эры Ши Цзи сообщает нам, что на пути Моде встали кыргызы, которых китайцы именовали ганьгунями, хяргасями, кирики-цзи. Так мы узнаем впервые, что есть народ кыргызы. Кыргызы вошли в состав государства Моде. С нашествием Моде мир впервые услышал о кыргызах, о народе, о котором сейчас пойдет речь в нашем видеокурсе.